Поднимите переднее колесо. Выверните руль до упора влево. Вставив большую отвертку между наружной тормозной колодкой и тормозным диском, сдвиньте суппорт наружу, утопив тем самым поршень рабочего цилиндра. Ослабьте затяжку болта крепления нижнего направляющего пальца и выверните болт. Поднимите суппорт вверх. Снимите наружную и внутреннюю тормозные колодки. Установите в направляющую новые тормозные колодки и опустите суппорт. Нанесите на болт направляющего пальца фиксатор резьбы. Затяните болт в направляющий палец и затяните болт, удерживая палец от проворачивания вторым ключом. Установите руль в положение прямо. Установите колесо. Опустите автомобиль и окончательно затяните болты крепления колеса.